канале Кусок искусства. Меня зовут Даша, и сегодня я вам представлю топ-5 самых абсурдных новостей на этой неделе. Погнали! Как вы думаете, что можно делать зимой? Играть в снежки? Кататься на коньках? Лепить снежную бабу? А вот и нет! По мнению киевских коммунальщиков, самое время косить траву. И пофиг, что ее вообще нет. А вот их петропавловские коллеги молодцы, они косят траву, которая есть, правда она под снегом. Вот зачем косить траву, если ее уже засыпало? Хотя, кажется, я догадалась. Это их злой начальник приказал им в декабре любой ценой найти подснежники. Ведь подснежников не возвращается. А они, бедненькие, ходят и мучаются. Ну, в общем, мы желаем ребятам удачи в поисках и отправляем наших коммунальщиков на заслуженное 5-е место. А следующая новость в прямом смысле донеслась к нам из Китая. На 4-м месте китайский диспетчер, который уснул на пульте, и весь город целую ночь слушал его храп. Интересно, почему его сон был таким крепким? Наверное, перед этим были и другие звуки. Вы только послушайте, это же не храп, это рык настоящего китайского дракона. Кажется, я поняла. Это была необычная пиар-компания от производителей стеклопакетов. Ведь теперь каждый в этом районе задумается о шумоизоляции. А мы с вами переходим к тройке призеров. И открывает ее президент Туркменистана Гурбангулы президент Туркменистана. Представляете, Гурбангулы Бердымухамедов лично уничтожил партию наркотиков. Не, вы не подумайте, просто сжег. И вроде в этой новости нету ничего плохого, но меня лично смущает две вещи. Первое, что это делает лично президент. И второе, что из трубы хреначит такая дымища. Они же все равно этим дышат. Или у них изначально был такой план – и побороть наркобизнес, и насладиться процессом. Я думаю, что больше всего этому процессу радовались жители соседних деревень, которые после этого, точно проголосуют за Бердымухамедова. Хотя, я думаю, дымище распространилось далеко за пределы Туркменистана, потому что как еще объяснить вот это? А еще, я думаю, что пиарщики Бердымухамедова уже просто не знают, как задействовать своего президента. Он уже и диджеем был, и рэп читал, и с велосипеда стрелял. Возможно, в следующий раз нам покажут, как он открывает пиво глазом, или принимает у кого-то роды, или все это одновременно. На втором месте Челябинская гимназия, в которой провели урок криминальной грамотности. Так сказать, познакомили ребят с запрещенным движением АУЕ. Детям принесли самодельные заточки и кастеты, показали татуировки и шахматы из хлеба. И все это на полном серьезе. В общем, когда родители узнали, они прям ауели. Видимо, теперь будет не староста класса, а смотрящие. Не учителя, а вертухаи. И не выпускной, а откидка. Аттестат в крови, по бокам конвой. Я тут подумала, если такое преподают в гимназии, то чему учат в обычных школах? Будем надеяться, что в ответ на это в тюрьмах проведут уроки алгебры и литературы. А на первом месте у нас просто супер новость. Я бы даже сказала, достойное завершение 2020 года. В Намибии на выборах победил Адольф Гитлер. Дело в том, что Намибия долгое время была колонией Германии, и имя Адольф там популярно до сих пор. Но с фамилией мужиков просто не повезло. Мне интересно, а какие еще были кандидаты, если люди выбрали Гитлера? Волан-де-Морт, Дарт Вейдер, Лукашенко. В любом случае, Адольф Гитлер получил депутатское кресло.
Ну а те, кто проиграли, так и остались сидеть на земле. И вообще, не имя красит человека, а человек имя. И будем надеяться, что этот Гитлер будет приносить только добро. Это был мой топ-5 самых абсурдных новостей за неделю. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите в комментарии, какие, по вашему мнению, были самые бредовые новости на этой неделе. У меня все. Пока-пока!